Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко. Ты рядом, мама. Держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живи меня. Хотел бы передать привет своим родственникам, крестной, теткам, всем, что живой, здоровый, служу Донбассу, родине нашей. Пока будем мы живы, отстоим землю свою и не пустим врага нашего, ну, на свои земли. Ну, чтобы знали, чтобы у меня живой, все нормально, все хорошо. И чтобы не переживали за меня. Мам, большой тебе привет. Все у меня хорошо. Служу, друзья хорошие, подготовка хорошая. Воюем, все нормально, не волнуйся. И привет моему дяде, дяде Саше. Тоже спасибо вам большое за все. Вот, и ну, здесь я делаю то, что должен. Ну и всем девушкам России передаю привет, когда приеду. Ждите. Ждите, я буду. Приедем мы обязательно с победой. По-другому мы отсюда не уедем.